против, Макс, я за здоровую конкуренцию. Потому что именно здоровая конкуренция будет создавать такие продукты, которые действительно будут нравиться людям и создавать отличные результаты. Тактика наебать, впихнуть фуфло, заставить улыбаться, устанавливать себе на телефоны, к сожалению, не работает. Вы только подумайте, как часто мы себя предаем, соглашаясь на такие методы. Это не про «меня обязали», это про то, как не соответствовать своим нравственным ценностям. Это означает «со мной так можно». То есть отказаться в пользу лучшего ради денег. А что же будет дальше, даже